провожать зиму. Давайте с нами. Масленица – это праздник, изначально привязанный к весеннему равноденствию, к окончанию зимы и началу весны. Сейчас это немного не так. Мы посетили одну из площадок, где проходил праздник. Я расскажу вам, что мы там делали. Покатав автошины и получив за это по конфете, Влад с Костей переключились на игру в футбол мёртвым. А затем играли в догонялки вокруг большого шара. Надо было снять с капюшона убегающего прищепленный бубон. Вы видите, как Влад пытается задним местом сосчитать количество картошки в сетке. Кто точнее посчитает, тот и выиграл. Такая вот игра. Надо же такое придумать. Пропустить скакалку через блоки конструктора и потом на них ходить. Прямо какой-то каменный век. В этом месте собирали записки совсем плохим, что хотели сжечь в праздничном костре и оставить в прошлом. Влад решил расстаться со своим плохим поведением. А Костя решил пустить в расход школу. На лентах можно было выбрать бумажку с пожеланием. Перебрасывание поролонного блина было следующим захватывающим развлечением. Уж лучше бы привезли машину песка и раздали всем по лопатке. А осматривание веревочки – это что-то из серии «Тренируем моторику 3+». Это было прикольно. Казалось, у проигрывающего Кости при виде конфеты появилось второе дыхание. Это позволило ему победить. Вращающаяся машина от МЧС, наглядно демонстрирующая пользу ремней безопасности. Это, пожалуй, самое интересное и необычное на этом празднике. We'll be right back.
Еще сотрудники МЧС показывали и рассказывали о том, как и с чего начинаются пожары. Было интересно. Здравствуй, детство 70-х. Только раньше были лебеди с длинной шеей и кольца из трубочек. Сейчас дизайн и технологию упростили. Импровизированная рыбалка из подручных средств. Лет 40 назад колечко от шторы пытались одеть на стеклянную бутылку. Сейчас крючком дети пытаются отцепить кегли. Еще одно чудесное развлечение. Наверное, с Нового года в детском саду осталось. Наконец-то блины! Даже пусть без соли и сахара. И как говорится, не с пылу и жару. Процветающий по праздникам бизнес. Чем больше народа, тем быстрее бегают люди с лошадками. При большом стечении желающих коней, наверное, переведут на галоп. Праздничный хоровод. Богатым будет весь год, пока зима к вам снова не придет. Дай-ка ясно, чтобы не погасло, глянь на небо, птички летят, колокольчики звенят. Дай-ка ясно, чтобы не погасло, глянь на небо, птички летят, колокольчики звенят. Дай-ка ясно, чтобы не погасло, глянь на небо, птички летят, колокольчики звенят. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал Влад Видео. Всем пока-пока!